За замена топливного фильтра Меган 4. Новый фильтр. Берем с собой в яму под задним левым колесом вот такая вот пластиковая защита прикручена на железных плоских гайках заднюю часть защиты можно головкой на 10 ослабить я уже ослабил снимаем саморезов и отводим в сторону топливный фильтр кран для спуска дизеля подставляем любую тару откручиваем топлива топливного фильтра ждем когда сольется и откручиваем стакан полностью и так дождались когда полностью спустится топливо со стакана здесь у нас есть шестигранник под 30 -ю, 32 -ю головку вставляем и откручиваем одной рукой это делать не вот как то так сложно одной рукой ну снимаем. Открутил, все уже легко. Подставляем таз, в любом случае. И до откручиваем до конца. Вот так вот выглядит изношенный фильтр вот так новый выглядит снимаем желтую заглушку и устанавливаем на место Затягиваем до нужной затяжки, до упора. И на этом видео закончилось. Спасибо. Топливный фильтр установлен. Так, теперь реномиган, замена салонного фильтра. Под бардачком снимаем защелки и сдвигаем в сторону. Проворачиваю и снимаю. Фильтр. О, фильтр кто-то установил не очень добросовестно. Сейчас туда будем добираться. Так, вот такая вот крышка, которая прикрывает фильтр корпусу вроде бы целая а вот предыдущие специалисты установили по моему не сильно качественно вот так. так выглядит новый фильтр. Сейчас будем ставить. Так, покрутив фильтр салонный, Туда-сюда, туда-сюда. Было принято решение снять все-таки бардачок. Иначе этот фильтр нужно сожмакать в очень неправильной форме. Вот здесь и пополам. Не вот так, а прям пополам. Что есть неправильно. Поэтому пробуем снять бардачок. Начнем, конечно же, с всего пластика. У нас здесь торкс был. Вот вот. Т20. Торкс Т20 есть вот здесь под накладкой. Вот это снимать нужно. Там два торкса самореза. Вот это нужно снимать. Там тоже вот так два самореза. Но чтобы снять эту накладку, нужно как минимум вот эту снять. Я ее уже поддел вот такие вот фиксаторы и начинаем тянуть вот я аккуратно двумя руками буду снимать на видео это не получится записать но все равно потом покажу вот и это накладка чтобы ее снять она на клипсах таких же как там на желтых нужно вот это снять но это мы будем снимать вот такой вот андапочник двумя руками так снял склипс но нужно обязательно отключить провод это у нас тут подсветка салона чтобы вы понимали вот эту накладку снять тоже немного сложно отклоняем уплотнитель двери нажимаю вот сюда Появляется щель снизу. Протягиваем андапку, андапочник, вернее, вот сюда и потихоньку отклоняем. Тут вот вот эти защелки просто жестко держатся. Тянем на характер. Так, на характер по кругу аккуратно оторвал основная захвостка. Почему не слазит сразу? Это вот вот эта направляющая, она застряет. Теперь уже проще слазит. Готово. Направляющая застреет вот в этом месте. И все. Так, отключаем разъем накладка стояла так немного тянем снимаем скреплений готово так в общем для того чтобы снять боковую эту накладку с клипс я ее уже стянул вот так вот в сторону Вот. Основная проблема стянуть это вот вот это место. Вот здесь нужно вот так согнуть пластик и потянуть на себя. Вот здесь цепляется. А в основном снимается уже просто. На этой штуке вот, вот такие клипсы. Поэтому... Продолжаем. Теперь у нас есть доступ к бардачку. Торкс 5 штук. Раз. В очень неудобном месте. Вот там. Два. С этой стороны. Три. И снизу. Четыре. возле плафона открутил я вот этот торкс и он благополучно ушел туда под накладку если есть магнит достанется магнитом если кто-то не хочет терять оригинальный болтик вот, можно его не прикручивать либо придется снимать вот эту накладку все на клипсах аж сюда то есть снимаем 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 Производитель, конечно, поиздевался над механиками. Все пять торксов откручены. Теперь снимаем бардачок. Здесь опять же таки бардачок на клипсах. Тянем. И стаскиваем. Немного стащили. Теперь отключаем. Даже одной рукой получается разъем подсветки. Все. вот так вот. Что мы имеем? Бардачок на полу. И вот он, доступ к замене салонного фильтра. Браво! Рано, как всегда. Но ну, даже чтобы засунуть его туда, можно фильтр согнуть в этом месте. И вот, вот так вот согнутым его засовывать. Очень-очень насильно засовывается даже целый ровный фильтр. Сгибать нужно прям колоссально. Но по крайней мере без бардачка можно теперь его вот так вот поправить, чтобы он везде стал на свое место. Он нас туда вверху ходит Ровно. Внизу крышкой придавится. Все. Закрываем, собираем назад. Это издевательство, конечно. Не забываем после закрытия крышки фильтра вот этот крепежный саморез Torx T20 для того, чтобы вот эта крышка не открывалась. Так, вот это самая сложная накладка. Фотом не обойтись. Сначала прислоняем вот в этой позе, как она должна быть установлена. Здесь на бардачке есть полозья, как направляющие для этой накладки. Обязательно выставляем вверху, внизу. Когда оставил, уперлась вот эту защиту. Ее можно уже будет сразу ставить. Вот. Совмещаем отверстие этой накладки с центральной консолью. Раз и два. Вот это место, которое сложно выходит. Покажу вот так вот. Когда снимаем, выворачиваем вот сюда и тянем на себя в сторону, чтобы вот эта щель образовалась тогда, вылезет. И точно так же устанавливается. Совмещаем полозью, пристукиваем и вот здесь обязательно заводим. Все проверили, чтобы все отверстия совпадали. Теперь можно ставить подсветку. Буквально 3 секунды и подсветка становится. Ставится очень быстро. Все, наконец-то закончили установку воздушного фильтра, вернее, салонного. Para wow.